Поставити запитання взагалі Світлані. Ми говорили про всебічний розвиток людини, так і цей всебічний гармонійний розвиток неможливий без мистецтва. Саме мабуть, мистецтво робить людину гармонійно розвиненою і фізично, і інтелектуально, і духовно. Так, Світлана, розкажіть, будь ласка, що ви робите з цього приводу як викладач? Ну так, да, я прежде всього представитель, так скажем. Мыстецькую, так, сферы с центром мы сотрудничаем очень успешно. Так как мы являемся комплексом, который называется художественная школа, и они узнают весь Херсон, мы имеем возможность работать как с маленькими детками, так и, конечно же, со студентами, которые представляют молодежь. Молодежь у нас активная, творческая, фантазию надо куда-то девать. И э, с центром мы познакомили их, э, друг дружке мы очень понравились, и э, мы, наш комплекс, очень заинтересован в таких центрах. Почему? Потому что мы тоже идем к Европе поближе. Мы очень любим Европу, с ней плотно сотрудничаем. Так наши студенты ездят. Допустим, вот вы говорите, много развития, большое развитие в разные спектры. Почему-то искусство да, привыкли видеть с одной стороны, что художник и мольберт. Мы даем возможность нашим студентам увидеть мир через, так скажем, профессию, да? свою будущую профессию. Таким образом они ездят, допустим, в Чехию каждый год, ежегодные у нас такие вылазки на в международный лагерь художников Западной Чехии, там где они имеют возможность две недели изучить такие Предметы, как дизайн книги, художественное фото, литография, дизайн плаката, мультимедийный дизайн, живопись. Это все действительно разносторонние профессии, интересные. И тем более оттуда они привозят новые впечатления, новые эмоции и европейские знания. То, что нам здесь интересно, как там, да, как у них там по-другому там, в этом лагере преподают, допустим, преподаватели с разных стран, да, с того же Техаса, mm -hmm. с той же Чехии, Словакии. Наши ребята проводят свои, допустим, персональные выставки в ответ, да, потом свою культуру мы везем. В Греции проходила наша выставка, наша выставка персональная у наших учеников проходила, также в Германии, в США ездили наши ребята. И потом мы меняемся этим опытом с европейцами потому что это опять таки другие методики преподавания это другие течения искусства все здесь мы потом приносим в центр да и э, изучаем мы в принципе можем посмотреть некоторые фотографии так, которые, будь, ласка, чтобы, у нас такая чтобы было есть. интереснее как бы нашему слушателю в первую очередь ему показывать и да я Покажу пару фотографий наших детей, которые, в принципе, 9-11 класс. Mm -hmm. И ездили они в Чехию, в Южную Чехию, на керамическую практику в Бруно. Mm -hmm. Да, там они имели возможность не только ознакомиться с керамическим искусством, но и посмотреть вообще искусство лет, Европы. Да. да погулять, пообщаться со студентами с разных стран. Разные категории детей там присутствовали. Дети старше, дети младше. Кроме этого, профессионалы в своем сфере, то есть графики, керамисты, фотохудожники. То есть ребята набирались опыта в настоящих керамических студиях. То есть это не просто практика, это фактично профессиональная деятельность, так? Да, они ознакомились таким процессом, как керамика от начала до конца. То есть они каждый привезли свою какую-то игрушку mm -hmm. оттуда и сказали, вот. Действительно уровень интересный, всегда это детей заводят и взрослых заводит, и младшее поколение, старшее. Да. Так, десь, иногда мы прогнули чтобы жизнь наша было схоже на свято, так? Мы шукаем его без лечпрыва, вы створите свята, и, может быть, наши календари наискоровейшие такие. Адже майже кожного тижнем мы что-то изначаем. Это украинцы очень полюбляют. Да, ну а куда же мы без